Вот такой получился огонь. Говорят, бесконечно можно смотреть на 3 вещи. Здесь одновременно все 3 присутствуют. Это дача, вот огонь, там вода, там работают. Очень большой, я переживаю за орех. Еще и пение птиц. И гром. Всем привет! С вами снова Платон, я. И сейчас... Пожар. Спасайтесь, помогай! Вообще-то я пошутил. Сейчас у нас... Еще чуть-чуть бы труба сгорела. Нравится тебе? А ты слышишь, как соловьи поют? Ага. Сейчас накидаем. Сейчас мы накидаем в костер вина. Ну что,